Меня зовут Принцесса, и я новая ведущая этого канала. И вот, я совсем не знаю про эти игру. Так, тут забастовки. Но скоро она снова будет ведущей этого канала. А пока что я буду ее замещать. И вот, я не знаю, что это за игра, но, наверное, классная. Наверное, назову свой канал, эту игру нарисовать. Пока что, наверное, я еще поиграю в режиме полиглотения. Вот. На расстоянии 10 тысячных лет от Земли на планете известно как беспредельное запределье, Беатрикс Лёва начинает свой первый день в качестве столяра на вёде. Лётика, давай, поехали! Подпрыгнуть. Лузевый слайм. Что это такое? Еще один. Наверное, собрать надо. А это что такое? Кристальчик какой-то. Ай, что тебе с ними сделать? Диди пылесосу плёнут слайм. А когда слаймы не кушают, плёнут маркет. Что это? Наверное, сюда надо кинуть. Я денежку полетела. Ура! Я еще в такую игру не играла, но это интересно. Надеюсь на вашу поддержку. Ведь только вы решаете, буду ли я снимать слайм лентель. Ну ладно, наверное, нужно сюда пойти и найти других, наверное, слаймиков. Висях силы, вдалюсь колер, время океанской ночи, сегодня купается в лучах солнца. Еще слаймики, как можно больше слаймиков нужно. Ну как полететь эти плёнтики-то? А, точно. Они включились. В школе Ализе было. Засасывай слаймиков. Слаймики. Похоже, больше не вмещается. Морковка. Свинка это.
Это что? Дистанционный обмен оффлайн? Не знаю, что это, но, наверное, люди смотрели связь это не трогать. Я потеряла слаймиков. Ой, слаймики, сколько слаймиков. Наверное, можно. Чуть плясни, если можно. Я бы я. Ай, энергия кончилась.
Слайд, слайд. Вай. Лиси мне, лялечки. Вот почему они появляются из-за плёльтика. Ладно, я побежала домой. Пока. Я побежала домой. Домой. Я дошла до домика. День-два. Ну ладно, пока-пока вам. Наверное, я пошла. Наверное, на этом серия заканчивается. Ставьте лайки, подписывайтесь. И я буду рада, что вы заходите, чтобы я снимала еще такое.